Здравствуйте всем! Вы на канале Квертик, меня зовут Даниил, и мы продолжаем играть в игру God of War, версия на PlayStation 2. В прошлой серии мы остались на том, что мы еле спасли Оракула, но вот эту вот женщину, которая, долго думал, как ее спасти, но не надо было лезть в интернет, и мог бы сам догадаться, что нужно вот эту статую одну статую на статую поставить и подвинуть, чтобы добраться до нее, и она нам сказала, что нужно искать какой-то ящик Пандоры, нужно пройти через ворота, в которые мы... я, кстати, хотел через них пройти, но они были закрыты, но Оракул нам их открыл, открыла. И сейчас мы будем через них идти, и куда-то нам нужно идти, чтобы найти ящик Пандоры. Но я не знаю, мы сегодня будем драться с Аресом или нет. Так, сейчас проверить, запись идет или нет. А, да, идет. Так, ну ладно, поехали, не будем терять времени. А ну сейчас. А, да, идет, запись идет, то я опять засомневался. Так. Так, обрыв самоубийц у нас называется сохранение. Так, вот, мы с вами остановились здесь. Так, а нам нужно добраться как-то до вот этих вот ворот, чтобы мы... А ну, что это за место? А, это к той статуе. А ну, сейчас, дайте вот сюда сначала схожу. А то вдруг это по сюжетке путь. Так, мы поднимаемся на какой-то верх, вот по этой лестнице. А, нет, вот этот путь по сюжетке. Значит, тогда нужно к этой статуе сходить. Может быть, мы посмотрим, что там есть. Сейчас надо туда сходить, посмотреть. Может, там еще одно перо Феникса есть. Или глаз Горгоны. Так, что это такое? Так, ну давайте посмотрим, что там. А ну, или это тоже путь по сюжетке? Или это тайничок какой-то? Давайте посмотрим. Так, сундучок. Ну, Кратос, давай, открывай. Ага. О! Последнее перо Феникса нашел, отлично. И магия увеличена. Угу. Да, и даже восстановили нам магию, отлично. Прикольно. Так, ну это нам пока не нужно. Так, канализация Афин. А, да, значит, это путь по сюжетке. Так, я думал, что это какие-то рычаги. Так, вот еще даже вот эти вот солдаты вылезают. Опа! Блин, ну я же применил блок, видимо, не сработал. Да блин, ну... Да блин, ну... Ай-яй. А, на квадрат надо нажимать, я так и понял. Так вот, нате. Да, даже с помощью ярости их бьет. Так вот, нате вам, на, получайте. Да, значит, канализация — это путь по сюжетке. Так, ну что-то сегодня неудачный бой у меня. Да осторожней вы. Так, ну надо еще этих лучников завалить. Угу. Да, вот так вот я их два счета завалю. Гневом Зевса.
Мгм. Да, и хорошо, что он, ну, стреляет хорошо с помощью вот этой вот магии. Блин, у меня магия кончилась. А, вот, и я могу даже так достать до них. Так, ну давайте, пожалуй, магию восстановим. А здоровье где-нибудь потом найдем. А, там еще есть этот сундук, где можно достать. Так, вот. Магия полностью восстановилась. Так. Так, теперь надо вернуться и получить здоровье. Пока еще этот, ну, не забыл. Еще дальше не ушел. Мгм. Так, спасибо за здоровье. Так, ну я думал, что я до туда не допрыгну, оказывается, можно туда допрыгнуть все-таки. Так, это что у нас такое? Мгм. Так, это красные кристаллы опять у нас. Так, ну может быть я даже здоровье 4-го уровня найду. Так. Так, а туда не пройти вот за эту решетку. Угу. Так, Минотавр. Угу. Так, а ну как тебе такое? На! А, ух ты! Так вот, на! Вот так вот, получайте! Рогатые твари! Так, тебе надо этого завалить. А, еще один вылезает, блин. Да, ну хорошо, что у меня магия уже сильная. И с ними тоже справиться. Да, на нормальном уровне сложности даже хорошо в эту игру играется. А то на легком было бы вообще этот легко. Мгм. Я же хотел заморозить их. Да, блин, а этот защищает своего друга, блин. Да тише ты, блин. Блин, со своими молотами. Да, блин, что-то вот эти минотавры какие-то сильные. Ай, да... Да, блин, дайте хоть здоровье взять мне. Да, блин, а эти не дадут. Да, но я пока так справляюсь. Я думаю, что не справлюсь. Так вот, на. Так, остался один. О, да мне и так дали здоровье. Так, больше минотавра не вылезают. А, не, еще один идет все-таки. Так, тебе осталось этого прикончить. Ой, я могу даже так биться. Так, все, теперь можно добить. Так, значит, надо магию восстановить. Хорошо. Да, но эти враги с луками хоть послабее. Блин, еще одни лезут. Ай, да... А, блин, я же не на ту кнопку нажимал.
Я на квадрат нажимал, и я, ну, круг с квадратом перепутал. Так, ну может быть, если там какой-то тайник был, если бы я по лестнице поднялся, но ладно, чё ж поделаешь. Не посмотрел, значит не посмотрел. Думал, что вот этот путь по сюжетке, вот этот вот, если я по лестнице подымусь. Так, сейчас вроде что-то еще будет. Так, тут два сундука. Надеюсь, один с глазом Горгоны и другой с пером Феникса. А, не. Может быть, там есть. Не, опять. А, ну сейчас, может быть, что-то прокачать надо. А, ну, если этот... А, ну, если это прокачать. Думаю, хватит. О, есть! Так, новое умение. Сильный поток. Вспышка Горгоны L2 плюс треугольник. Быстрое обездвиживание. Вспышка Горгоны воздух L2. Угу. Ага, отлично. Это мне пригодится. Так, ну потом опробую. Когда до врагов еще наткнемся. О, вот можно через час использовать эту штуку. Оу! Еще один тролляка! Нужно еще раз нажимать это упора, да? По нескольку раз, точнее, надо нажимать. Блин, у меня энергия кончилась. Точнее, магия. Ай-яй-яй! Да, без магии с ними этот будет потруднее. Да, давно не было вот этих троллей. Или это гориллы какие-то, или кто это такие, я не знаю. Ай, блин. Так. На! Тише ты, блин, со своей дубинкой, блин. Да, не похож на горного тролля, как из Гарри Поттера. Так, может еще какие-то комбинации можно даже улучшать, чтобы у меня еще были новые удары. Ай ты, пусти меня! Блин, думал, вырваться можно у него. На! Да, блин, ну... Он меня сейчас убьет нахрен. Да, блин, вообще меня к себе не подпускает, когда я его бью. Да, блин, ну... Блин, я опоздал. Да... А, все, убил. Так, и Минотавр, как обычно. Да, блин, ну мне нужно же здоровье восстановить. Блин, надо в другое место, значит, идти, чтобы восстановиться. Блин, да вроде еще сундуки были. Раз мне тут не дают восстановиться. О, тут еще кое-что есть. Вот этот тайник еще есть. Блин, я думал, что уже не вернуться мне. Так, может эти сундуки еще не открытые. Ну, где было в начале канализации. А, вот, есть. Хорошо, что не открыл. Так, вот, спасибо, полностью восстановили.
Так, ну значит идем. Да, плохо, что он бегать не умеет, чтобы быстрее было. Да, хорошо, что в этой игре можно персонажа прокачивать. Но его способности. Так, вот они уже меня поджидают, пока я тут восстановлюсь. Ну все, а теперь вам конец. Так, пока с Минотавром разберемся. А блин, ну я же блок применил. Да тише ты, блин. Блин, даже уклониться не дали. На, вот так вот. Да, они, видимо, стоят и смотрят, когда я убью этого персонажа. Точнее, вот, их дружка. Даже не помогают. Да блин, то что ж у меня очки этот неровно сидят. Вообще нормально. А, вот от этого удара блок не спасает. Да, в окружении врага можно вот так вот делать. Да тише вы, блин. Да, надеюсь, больше дальше никаких закаток головоломок не будет в этой игре, когда я вчера тупил, когда пытался спасти Оракула. Вот так вот, на, получайте. Так, еще надо того лучника завалить. Блин, еще идут. Да сколько же их тут? Блин, у меня так сил не хватит, чтобы вот этих вот минотавров убить. Так, ну зато можно вот эту вот магию восстановить. Так, хорошо, что они хоть дают мне магию восстановить. А ну, сейчас я... Да, хоть это помогла мне магия. Да, тише ты. Да, я зря магию потратил, наверное. Так, теперь надо вот туда вот залезть и вот этих вот лучников обезвредить. О, он даже со спины может отражать стрелы, ничего себе. А я думал, но есть такие некоторые игры, что даже, блок не помогает, когда персонажи, точнее, враги нападают со спины. А здесь прям даже со спины отражает стрелы. Так, все, с врагами я здесь разобрался. Даже вроде будут еще... Ай, враги, да, вот еще лучники. Да тише вы, блин.
Да, вот так вот это поможет мне. Уклониться от стрел. Так. Еще один лучник. Так, все отлично. Так, тебе надо вот этот сундук с кристаллами открыть. Блин. Это кто? Это новые враги? А, нет, это просто лучники. Я думал, что это новые враги. Так, блин, да сколько же вас тут? Блин, откуда они появляются? Или они бесконечно будут вылазить? Ага. Так, мне кажется, что это означает, что я всех врагов убил здесь. Так, вот еще какое-то место тут. А, нет, тут дальше огонь, значит, там ничего нету. Так, значит, надо идти туда. Блин, мне показалось, что это дверь какая-то, что нужно за ручку взять ее и открыть. Угу. Так, решетка какая-то. Так, надо магию восстановить. Да блин, ну... Ай, протупил немножко. Так, теперь надо подняться. Лестница в виде змейки. Так, рычаг какой-то. А, мне даже еще лестницу дало, когда я нажал на этот рычаг. Так, дорога к Афинам. А меня что, вернули на то же место? Где я, ну, к Зевсу, тьфу, это Кастору подходил. О, уже почти рассвет. А, да, уже день. Так, давайте еще сохранимся. Да, на то же место я пришел. Так, все, надо идти туда. Вот к тем воротам, которые мы не смогли открыть. Ну все, друзья, ночь прошла и наступило утро. Может быть, мы сегодня сможем Астера победить. Да, вот и Афинская оракула мне вот эти ворота и открыла. Так, мне вот это пока не нужно. Лучше я оставлю вот этот сундук пока. Так, пустыня потерянных душ. Да, и интересное название уровней. Может, в этой пустыне есть храм, где там спрятан ящик Пандоры. Ага. Так. Это кто? Кратос, путь впереди опасен, но ты должен пройти его, чтобы получить шанс спасти Афины. Оракул говорил о ящике Пандоры. Мифы правдивы? Он существует. Это сильнейшее из оружий, доступных смертным. И таким оружием можно сразить Ареса. С ящиком многое возможно. И потому он надежно спрятан. Далеко за пустыней потерянных душ. Есть безопасный путь сквозь пески смерти. Но только те, кто слышит и идут за пением сирен, отыщут его. Найди сирен, Кратос. Только они приведут тебя к Титану, Кроносу. Живой Титан? Кронос последний. Зевс повелел ему вечно бродить по пустыне с прикованным к спине храмом Пандоры. Ого. Пока вихри песков не сдерут кожу с его костей. Следуй за пением сирен, Кратос. Твой путь начинается здесь. Молись, чтобы он вернул тебя в Афины с ящиком Пандоры.
Следуй за пением сирен, Кратос. Найди и уничтожь их всех. И путь сквозь пески смерти откроется. Ага. Так, значит, надо идти за пением сирен. Так, ну пока я их не слышу. Так, мне кажется, что нужно идти куда нужно. Да, и даже к тому же ничего не видно. А, не, все, я в тупик пришел. А, или можно запрыгнуть? А, не, нельзя. Блин, ну я ничего не вижу. О, вот, слышу. Слышу. Значит, уже на верном направлении. Так, вот, дошел, да? До этого храма. Так, дверь украшена разбитая... Так, дверь украшена разбитым в виде созвездия в местах расположенные звезд. Есть 3 отверстия. О, сирены. А я думал, что их убить надо. А, вот это меня приведет. Уведи. Так, ну главное, чтобы ее в этой пустынной буре не потерять. А то ж придется искать новую сирену. Обычно, ну, сирены некоторые гипнотизировали мужчин своим пением. Я читал о них. Ну, вот эти вот летающие русалки. А это вроде не похоже на русалку, это вроде пустынная сирена. Так, мне это пока не нужно. Так, ну еще долго мне за тобой идти? Так, мне кажется, что он нас кругами водит. Или нет? Привела на то же самое место. Блин, она меня кругами вела. А ну если я сюда пойду? Так, слышу. Так, ну это та же самая сирена.
Да, вот эта тут ярость даже разгоняет тьму. А, ее убить нельзя, да? Но я не понимаю, куда она меня ведет. Так, что-то пока не понимаю. Блин, она меня тут на то же самое место привела. А тут какая-то лестница еще. А, так, может мне надо что-нибудь с дверью сделать? Найди и убей 3 оставшихся сирен, чтобы пройти. Угу. А, так эту сирену надо убить? Я думал, идти за сиреной надо, чтобы она меня кое-куда привела. А, вот ее не добил. Ого, он шею свернул. Найди и убей 2 оставшихся сирен, чтобы пройти. Ага. Так, значит, мне надо сирен искать. Так, значит, надо идти за пением сирен. Так, ну мне пока второй не слышно. Сирены. Так, ну значит, будем искать. Да, ну я так и думал, что нужно сирену убить. Одну. А я думал, их убить нельзя. Думал, что нужно идти за ними. Так. Так, вторую слышу. Так, потерял. А ну. Так, слышу, где-то слева. Так, где-то там вторая. А, вот она вторая. На. Ух ты, еще минотавры. Блин. Блин, я ни хрена не вижу. Еще на помощь минотавров, блин, призвали. Блин, придется их на ощупь бить. Я не думал, что это вот это вот прям... Ярость богов твоих Ленфикра. Да тише ты, блин. Так, когда он в ярости, он намного сильнее. Еще третий минотавр. Ой, зараза, а. Так, только эти сирены как-то они сильные. А, еще один идет.
Нате вам, на, получайте. Да, но я еле вижу вот этих минотавров. Мне из-за вот этой снежной бури их не видно. Фу, пустынной бури. Да, пока мы справляемся с Кратосом. Ой, блин, ну... Блин, меня сейчас убьют! Ай! А, блин, я думал, что меня убили уже. Здоровье дайте. О, спасибо. Блин, ну не думал, что эта сирена будет еще вот этих вот призывать. Блин, еще что ли? Блин. Не получилось. Есть. Так, мне бы еще хп. Блин, еще минотавры. А может быть, с ним бесполезно драться? Так, я ушел от нее. А, вот она, вот она. Да, тише ты, блин, сирена. Так. Так, осталась одна. Найди и убей последнюю сирену, чтобы пройти. Так, тогда пусть от меня вот эти вот отстанут хоть. Так, пока не слышу. Так, где-то там должна быть последняя. Так, не слышу пока. Так, тупик. Так, слышу. Где-то справа. Так, я ушел от нее. Так, теперь слева. А, вот она. Блин, она опять минотавров призвала. Так, мне надо восстановиться, блин. Да, блин. Так, еще раз придется их бить, да? Так, друзья, короче, вернулся, дошел до еще раз до той последней сирены, и она, ну, когда она меня убила, ну, контроль-точка началась, где нужно убивать еще раз вот этих вот 3 сирен. Все, я думал, ярость нельзя использовать, она еще, оказывается, была не заполнена. Ага, все. В этот раз я ее убил. Все. Да, недолгое задание было, но пришлось еще раз их убивать, когда меня убили. Сирены пустыни убиты, Кратос. Твой путь теперь открыт.
Да, ну может быть еще пустынная буря рассеется. Ой, сохраняшка тут, отлично. Так, вот теперь нужно еще дойти до того места, блин. Да, придется опять на ощупь идти к тому храму. Да, без снежной бури, я так... Тьфу, без пустынной бури, я так понимаю, никак не дойти. Придется на ощупь. Так, может это храм. А, да, вот храм, вот. Так, ну все, наконец-то все видно. Теперь можно сохраниться. Ну сейчас, друзья, подожди, сколько времени у нас? А, да, 47 минут. Сейчас чуть-чуть еще и будем завершать. Так, мне надо восстановить магию. Так, и здоровье тоже надо восстановить. Мгм. Так, хорошо. Так, вазочки, отлично. Так, а дальше-то куда идти? А, вот сюда. Из-за снежной бури просто опять не видно было. Так. Так, видимо, здесь надо тоже поосторожнее. А если я отсюда спрыгну? А, не, он не спрыгнет. Ага, а, вот отсюда можно спрыгнуть. Так, я так понимаю, к этой штуке лучше не подходить. А, меня вот это вот даже... вот эта штука сама, ну, вводит. Чтоб до вот этого... Не знаю, что это такое... До этого измельчителя. А, может это открыть? Есть. Так, это что? Ага. Отпустите меня. Отвалите. Ну. Да, я их вот так вот убил. Так, а ну если вот эту штуку заткнуть, вот эту вот, то она не будет работать. Мне кажется, что нужно его вот этим заткнуть. Да, я так понимаю, вот ее можно сломать вот этим вот. Ну, я подвину, чтобы было быстро. А, не, ну я сломала. А, тут еще один ящик такой появился. Я думал, ее можно вот этим вот сломать, и она вот этот ящик ломает. Наоборот. Так, ну а для чего мне тогда эта штуковина? А, надо сюда, точно. Подвинуть ее сюда надо. Хорошо, что выход есть. Давай, посильнее, Кратос. Чтобы пнуть эту штуку надо посильнее. Еще. Еще. Так, еще надо. Ах ты! Блин! Я так и думал, что вы сюда придете. Так, а как им точнее, взгляд медузы второго уровня. А, на этих нужно один раз, взаимодействовать. Чтобы быстро заморозить их. А где она? Стой!
Так, есть. Так, хорошо, что вот эти двери вот так вот открываются. А, да там же специальные ручки есть. Мгм. Спасибо. Так. Так, а чё мне кнопка R2 показывалась? Так, это что, и есть ящик Пандоры? А, нет, это просто рычаг. О, ничего себе, я почти рассеял вот эту вот пустынную бурю, чтобы мог пройти дальше и все видеть. Да, значит, только вот здесь можно рассеять, чтобы я мог все видеть. Да, видимо, без этого я бы не прошел. Так. Так, у меня здоровье. Так, надо магию восстановить, а здоровье пока не надо. Так, а этот я пока оставлю на всякий случай. Так. Так, что-то мне подсказывает, что сейчас будет какой-то бой. Так, опять пыльная буря. Блин, утащили рычаг. И чё? Ого! Сирены! Блин, они еще орут. 3 сирены! А ну ща я им покажу. На! Так, ну этих я оглушил. Ух ты! Они мне еще и магию дают. А, не, еще одна сирена пришла. Да, видимо, без магии не справиться с этими сиренами. О, она еще меня ветром сдувает. Да, они еще, кстати, без глаз, эти сирены. Да, ну не так-то сильные, блин, эти сирены. Так, одна оглушилась. Блин, ну это даже на части разрывает. Блин, да сколько их тут еще? Ага. Ой, еще даже башкой об землю бьет, ни хрена себе. Ага, добил, отлично. Так, о, мне даже этот барьер открыли. А, все-таки мне вернули этот рычаг. Или что это такое? А, это или какая-то подзорная труба, блин. Так. А, не, это рог. Чтобы его протрубить. Так, а что будет, если Кратос протрубит в него? А, чтобы разогнать пустынную бурю? Ага, вот он и храм. Так, а этот мне как раз и нужен, так понимаю. Последний из могучих титанов, явился из песков пустыни. На его спине покоился храм Пандоры, огромный, терпеливо ждущий и готовый испытать всякого, кто решится отыскать спрятанное сокровище. Так, вот Кратос опустил туда, отлично. Так, ну давайте, друзья, если внутри храма сохраняшка будет, то мы сохранимся, сейвимся и выключаем. А ящик Пандоры, думаю, в следующей серии найдем.
3 дня Кратос взбирался по крутым склонам горы. Он знал, что должен добыть ящик Пандоры, иначе сгинет навеки в проклятом храме и никогда больше не вернется в мир людей. Ну, даже вон падальщики все порасклевали вот этих вот мертвых солдатов. А, так это и есть вот эти мертвые рыцари. Так. А мы что, с этими птицами будем драться? А, нет, вроде. А, нет, это просто птицы. О, да, вот она, сохраняшка, друзья. Ладно, друзья, на этом, думаю, стоит закончить. Так, все, всем спасибо за просмотр, с вами был канал Квертик. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, мне будет приятно. Всем пока, до скорой встречи.